Приветствую всех. Вы знаете, кто я. Если кто-то не знает, кто я такой, то прошу милости на мой канал, ознакомьтесь. И если вы со мной на одной волне, подписывайтесь, ставьте лайки и жмите колокольчик. Ну а те, кто не со мной, в одном мнении, в синергии, то осознанный выбор и все. Не обижаюсь, не обессудьте, поэтому каждый решает только своей головой. Я не буду подводить итоги года в стиле в таком клюквенном, я бы сказал, таком дежурном. Говорите, дежурной речи, нет, не буду. Я искренне связалась с вами, я записываю все это без монтажа, потому что хочу на максималках быть ближе к своей аудитории. Поэтому все это от души и от разума, что очень важно. Потому что в голове рождается все. В голове рождается свобода. И эта свобода, она жиждется на осознанности и на разумности. Информация, она вокруг нас. И голова определяет, наш мозг определяет, в каком стиле нам действовать. Поэтому разум – это основное, что может быть. И именно поэтому я говорю, кому нравятся мои видео, можете подписываться. Кому не нравится, можете просто просмотреть и решить для себя, подходит ли вам такой формат, либо нет. Так вот, подводя итоги вообще года, я, опять же, вот эти все стили классические отбрасываю. Я действую лаконично и лаконично подведу итоги. Было множество в этом году политических кейсов, которые были на разные стадии активности. Какие-то зарождались, какие-то близки к итогу, какие-то находятся в средней стадии. Здесь без фальша все очень четко. Разные проекты находятся на разной плоскости действия. Например, история с Яндексом, она близка к завершению. И после январских праздников уже будет понятно, на какой стадии находится вот та история с Яндексом, с его акциями, с тем скандалом, который был связан. Плюс к этому свобода действий между учеными и свобода коммуникации. Вот это вот вся огромная такая история, все это будет понятно после январских праздников. И уже будет там зависеть от того, как нам ответит наше доблестное министерство. Все с этим будет понятно. Наша команда проделала огромные усилия, чтобы воплотить все это. То есть без купюр, все открыто, все честно. И после январских, когда мы говорим, будет какой-то сдвиг, мы имеем в виду то, что мы берем в расчет официальные верифицированные версии. И после этого будет решен постфактум о том, на какой позиции мы находимся. И врут ли нам, фальшивят, либо нет. Все будет четко в этом плане ясно. Потому что мы здесь исходим из макрочисленных показаний и верифицированных данных. То есть фальш, он определяется. И во внимание мы берем там январские праздники, мы берем там какие-то там больничные, еще какие-то случаи такие звон. То есть январские праздники это такой форс-мажор, но легитимный. Мы это берем в расчет. Поэтому история с Яндексом и с учеными будет уже решена после именно этих праздников. В остальном же проекты, опять же, двигаются вперед, какие-то отстают от графиков, с какими-то реально идет прорыв, а какие-то вот анонсы новых кейсов политических будут представлены уже где-то в январе-феврале. То есть год будет жарким, год будет насыщенным, это будет четко. То есть старые кейсы будут решены, и вот это портфолио будет выложено с пруфами,
с бэкграундом, все это будет выложено, и все это будет показано именно вам, аудитории. Потому что аудитория это главное. Аудитория судит. Главное, чтобы эти кейсы были валидными, и аудитория проверяла их на валидность сама. Потому что важно тут не какие-то бюрократические показания, как там чиновники говорят, там, отнекиваясь. Нет, мы просто даем на суд вам с бэкграундом, а аудитория уже судит на валидность и, исходя из этого, генерирует верификацию. Это все понятно, в принципе. Почему видео началось именно с этой бумажки? И почему она стоит так вот над рождественским камином? А в принципе, наше видео сегодня, оно называется таким рождественским камином. Да потому что, в принципе, год-то прошел опять же насыщенно. То есть политика, можно сказать, она взорвала, особенно в Москве, она взорвала все такие вот просторы избирательных урн на федеральном таком поле. Да, Москва, она на хайпе, она активничает, и выборы были как бы в Москве, в Мосгордуме, но все федеральное поле взорвалось от того, что произошло в Москве. И на этом листке, в принципе, изображено то, что, в принципе, должно быть в нормальной стране. Но, как бы, Москва, она отчасти показала, что это может быть. Показала пример того, что может быть. Именно такой пример того, к чему должны стремиться регионы. Потому что все держится на нас, все держится на тех людях, таких своеобразных, декабристах, но именно в таком в политическом плане, а не в таком солдатском, которые были на тот момент, а в политическом плане. Именно право на мнение – это и есть протест. Именно то, что на листке, я надеюсь, видно, то, что на листке, это то, к чему, на что имеет смысл ориентироваться. То есть плюрализм, конституция, права, мнения, гарантии, открытость, развитость гражданского общества, права, мнения, гарантии и экономическая реализация – это все те лекалы, к чему должны идти люди в России. Это важно. Потому что если мы будем забывать это, если мы будем это недооценивать, если мы будем аполитичными. Вот многие из-за той ситуации, которая сложилась, люди, они дичайшим образом аполитичны. Это неправильно. Согласен, что надо судить по ситуации, но все же вот эти вот лекалы, они могут даже не относиться к политике, но они важны. Потому что если мы будем забивать на это, грубо говоря, то просто кто-нибудь возьмет, ну там вот рука сверху такая, не рука рынка, а рука власти возьмет, вот так вот саманет это все, то есть бросит в камин и подожгет. У меня не получилось с первого раза это сделать, потому что у меня душа и сердце кровью обливаются и молятся от того, вот, что вот у меня даже руки дрожат, когда я сминаю этот лист с этими названиями, с этими лекалами, которые там были написаны. Для меня это сложно закинуть с первого раза в камин. Но кто-то сверху просто сминает и кидает в камин и поджигает. Я же лично не смог даже закинуть нормально. Поэтому наша задача, даже если кто-то сверху взял, смял, бросил в камин, наша задача взять, вытащить это из камина, развернуть и снова поставить обратно. Это наша задача.
и дать по рукам тем, кто вот снял и забросил это в камин. Поэтому в будущем, уже в наступившем году, наши политические кейсы, наша деятельность, наше занятие, оно будет и дальше совершенствоваться, потому что наука и политика вещь неразделимые. Они связаны между собой, и вообще на науке держится все, в принципе. Так что с Новым годом, с Рождеством, там, с Пасхой, со всеми остальными праздниками сразу. Заранее всех поздравлю со всем сразу. Потому что я экономист по образованию и как бы подхожу с экономическими такими регалиями к этому. Отстаивайте свое мнение, будьте на одной волне и синергично относитесь к тому, что происходит вокруг вас. Увидимся.